Всем привет, с вами Риггер, и как вы заметили, мой канал изменился, теперь мы с другом будем записывать диски, как бы обзор по Майнкрафтам и по всем остальным играм, но ну, я уже скоро исправлю, что там будет не а, ТВ Майнкрафт, а ТВ обзор. Ну как-то так, ну, теперь приступим. Сегодня будет у нас наковальня. Ну вот, давайте-ка поставим ее. Ну, конечно, я ска конечно скажу, зачем она понадобится. Вот у нас на наковальня. Вот она выглядит вот так. Некоторые знают, ну и что ты тут покажешь, если она если она повреждена, как то, когда она упадет, она починится. Как раз это не так. Так, давайте-ка это сломаем. Нет. Ладно. Напомню, да, Давайте сначала как-то алмазную эту, типа ломай, ей, ей чуть-чуть, вот, Ну как-то вот так. Надеюсь, мы сломали или хоть чуть-чуть. Так, ну вот, нам для этого, да нам надо один пропульсивного маза, вот, вот у нас самазан на кирка, раз два мазан на кирки нам нужно вот три маза или один и нам нужен опыт. Ну, вот, например, давайте-ка положим туда масс и берем, все у нас нормально, а, так, мне мой друг Подождите-ка, ой, я выкину маску. Ну, вот тут еще можно изменять ее название. Ну, это все. Ладно, с вами был Игорь. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Наверное, под видео будет канал моего друга. У него тоже будет новости и все остальное. Что... Ладно, всем пока, с вами был Игорь. И подписывайтесь, но я все говорю, ну ладно, не важно, всем пока.